Добрый день, дорогие читатели! В этом году бы замечательному русскому поэту, писателю, лауреату Нобелевской премии Бунину Ивану Алексеевичу исполнилось бы 150 лет. К этой дате городской детский филиал хочет познакомить вас с его творчеством и зачитать стихотворение «Листопад». Лес, точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, веселой пестрой стеной стоит над светлой поляной. Березы желтой резьмой блестят в лазуре голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеют. То там, то здесь в листве сквозной просветы в небо, что оконца. Лес пахнет дубом и сосной, за лето высох он от солнца, и осень тихою вдовой вступает в пестрый терем свой. Сегодня на пустой поляне среди широкого двора воздушные паутины ткани блестят, как сети серебра. Сегодня целый день играет в дворе последний мотылек, и точно белый лепесток на паутине замирает, пригретый солнечным теплом. Сегодня так светло кругом, такое мертвое молчание в лесу и в синей вышине, что можно в этой тишине расслышать листика шуршанье. Лес, точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, стоит над солнечной поляной, завороженной тишиной. Заквохчет дрозд, перелетая среди подседа, где густая листва янтарный отблеск льет. Играя, в небе промелькнет скворцов рассыпанная стая, и снова все кругом замрет. Последние мгновения счастья уж знает осень, что такой глубокий и немой покой предвестник долгого ненастья. Глубоко, странно лес молчал, и на заре, когда с заката пурпурный блеск огня и злата пожаром терем освещал. Потом угрюмо в нем стемнело. Луна восходит, а в лесу ложатся тени на росу. Вот стало холодно и бело. Среди полян, среди сквозной осенней чащи помертвелой и жутко осени одной в пустынной тишине ночной. Теперь уж тишина другая. Прислушайся, она растет. А с нею бледностью пугая, и месяц медленно встает. Все тени сделал он короче, прозрачный дым навел на лес. И вот уж смотрит прямо в очи с туманной высоты небес. О, мертвый сон осенней ночи! О, жуткий час ночных чудес! В серебристом и сыром тумане светло и пусто на поляне. Лес белым светом залитой. Своё застывшей красотой, как будто смерть себе пророчит, сова и та молчит, сидит, да тупо из ветвей глядит. Порою дико захохочет, сорвется с шумом с высоты, взмахнувшим мягкими крылами, и снова сядет на кусты и смотрит круглыми глазами, водя ушастой головой по сторонам, как в изумлении. А лес стоит в оцепенении, наполнен бледной легкой мглой и листьев сыростью гнилой. Не жди, на утро не проглянет на небе солнце. Дождь и мгла холодным дымом лес туманит. Недаром эта ночь прошла, но осень затаит глубоко все, что она пережила, в немую ночь одиноко запрется в тереме своем. Пусть бур бушует под дождем, пусть мрачной ненастной ночи, и на поляне волчьи очи зеленым светятся огнем. Лес, точно терем без призора, весь потемнел и полинял. Сентябрь, кружась по чащам бора, с него местами крышу снял и вход сырой листвой усыпал, а там за зимы к ночи выпал и таять стал, все умертвив. Трубят рога в полях далеких,
звенит их медный перелив, как грустный вопль среди широких, ненастных и туманных нив. Сквозь шум деревьев, за долиной, теряясь в глубине лесов, угрюмо воет рог туриный, скликая надо бычью псов. И звучный гам их голосов разносит буре шум пустынный, льет дождь, холодный, точно лед. Кружатся листья по полянам, и гуси длинным караваном над лесом держат перелет. Но дни идут, и вот уж дымы встают столбами на заре. Леса багряны, недвижимы, земля в морозном серебре. И в горностаевом шугае, умывши бледное лицо, последний день в лесу встречая, выходит осень на крыльцо. Двор пуст и холоден. Ворота среди двух высохших осин видна ясенева дали, и ширь пустынного болота, дорога на далекий юг. Туда от зимних бурь и вьюг, от зимней стужи и метели давно уж птицы улетели. Туда и осень поутру свой одинокий путь направит, и навсегда в пустом бору раскрытый терем свой оставит. Прости же, лес, прости, прощай, день будет ласковый, хороший, и скоро мягкую пороши засеребрится мертвый край. Как будут странны в этот белый, пустынный и холодный день и бор, и терем опустелый, и в крыше тихих деревень, и небеса, и безграницы, в них уходящие поля, как будут рады соболя и горностаи и куницы, резвясь и греясь на бегу, в сугробах мягких на лугу, а там, как буйный пляс шамана, ворвутся в голую тайгу ветры из тундры с океана, гудя в крутящемся снегу. И зазывая в поле звери, они разрушат старый терем, оставят колья, и потом на этом острове пустом повесят иньи сквозные, и будут в небе голубом сиять чертоги ледяные, и хрусталем, и серебром. А в ночь, меж белых их разводов, зайдут огни небесных сводов, заблещет звездный щит стажар. В тот час, когда среди молчаний морозный светится пожар, рассвет полярного сияния.